Он сказал, что, что надо было сразу сказать, я бы остановил сейчас... ничего, ничего, ничего. А, попробуй, а, Да, Ничего, ничего, да, а это, да, это, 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 а да, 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 Лево, да, Лево, лево, один лево, сильно лево. да, да, Один лево, один лево, да, <связь> все, да, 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 да,

Бросаемся. Лево. Право да, я. Хорошо, я хорошо. Я да, я. Давай, давай. есть. Отходи, не Ром, не фали. Не фали, не, не прилипай к нему. Не есть, глаза, не есть. Давай, на пять. Внимательно. Выше один. Роб, тут. Левый, давай, давай.

准备十四 Но так бы не приехал. Не, так бы не приехал. Так, перезал ⁇ к 14. Николай, а так же Николай, одежда идет. Такой я вот пил. А? Николай, что я не делал? Сейчас проснулся и бежал.

заходит. Ну, нормально. Я так замерзла, делала джинсики и кофточку, думала, что солнце будет. Да. Замерзла, он сначала одного мужчину, арбитра, потом Владимира еще раздела. Да не, ну да, не, это ну, как бы, еще вчера, но ну, вроде солнце светит. А сквозняк такой что? Да, вообще капец. Плюс я сейчас на всякий случай аккумуляторы оставлю, если еще свет. Ну, если дождь будет, позвонишь, скорее всего, не будем снимать, потому что камера не раскрывает. <пирает> я намерзлась вообще. Я между этой машиной прохожу. А все равно на меня маловато. Да, да, да. Вот это на всех большая, да? Ты на следующий выход не сможешь? Я, честно, ну на 100% пока не знаю. Думаю, что в начале недели там будет, вот, понял? Вот, хорошо, друзья, да. Как-то я вообще слабо стала раньше, я и на улице снимала, и я я сейчас болею постоянно. Ну да. а тоже, чуваки вот это выложили с поля, вот это, Но... везде разлетелось, а теперь его нельзя...

Сколько твоей лет было уже? Знаешь, первый год это каждый месяц как год, а после трех все быстрее и быстрее идет. А потом, когда оглянешься 21 уже будет. В мае. Ой, в мае. 22 апреля. Хочу 21 розовый. покупать. Злечко, а что такие беленькие с розовыми кончиками лепесточки? <зараз> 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 наверное, надо тот какой-то заказать, шедевральный. Она меня в качестве шеф-повара пригласила по шашлыку. лишь 9 и 21. Я помню, знаешь, когда я была там полтора годика, два, нельзя, невозможно было посидеть. А три года они уже в кусочке ковырялись, мы уже с мамочкой с одной сидели, наблюдали со стороны. Такое ощущение, что этот не да, ну последний матч у нас был такой долг. Да? Mm -hmm. Реально, ну как пол, пол всех остальных. Да. 6, 5 их снимаешь, кажется, что последняя как 3. Ну тяжело же, не говори, это а работа тяжелая для оператора здесь тяжелая работа. Вот <паспорядок> я по целым дням снимала. что да, там вообще за <паспорядок> <паспорядок> Вот это ж когда <паспорядок> тут твой папа снимал, <паспорядок> там же у, Влади... <паспорядок> ну, у Владимира, ну, полочки порушились. А я в это время была в зале, побежала в это... прятаться в подвал. Ну <паспорядок> <Мы> все работают. Вопрос наш у тебя нет. Мы как-то хорошо с тобой сработались. Тот, в принципе, неплохой человек, но он приходит. Но он, но он приходит и нам так что-то начнет рассказывать. Пацаны с 90 Ну, ты же знаешь, ну, не совсем это актуально, 90-е годы. Да. Ну, вот это люди любят, постоянно. Ну что было? В 90-е годы огородка садили. садили. <соценно> солнышко выглянуло, может, ты нормально поснимаешь точно дождь сразу с утятой, да? Да я не знаю, я Владимира еще позвоню. скорее всего, да, я буду на этом настаивать, потому что, ну, смысл. Ну, вот это вот, вот это вот, что камеры теряют. Вот. Хотя мы когда-то под дождем снимали выйдет. в этих плащах прикрывали камеры, все. Это... Как ну, Как-то надо понимаешь, это совсем не то. Ну, что ну, а надо куртку отдать. А я поддержал, короче, пошла, попросила, чтобы нашли у вратаря какую-то штуку, потому что совсем холодно одета. Вот я смотрю, арбитр уходит, а у него в руках куртка. Я подошла, говорю, отдавай куртку. Ну это Владимирович пришел, говорю, Виктор Владимирович, я раздела мужчину здесь.

Да, блядь, сука, телега, блядь. Ну, вот издеваться над людьми, они новые? Ты не замерзли. Они... они бегают, Знаешь, Знаешь, что не замерзли. Я хочу просто, чтобы быстрее закончилась игра. Это бы не сильно сложно, но штатив вот этот, он немножко затирает, что-то не так, я Мишу его потом отдам, чтобы он посмотрел, что с ним каких-то запчастей, наверное, не хватает. Там тебе нормально было не очень, что там поставила, ну, там где-то снимал. Да, да, я забыла, Там флешка хватит. Да, тут 24 часа. 21 час. Тогда <связь> папе твоему еще одну камеру оставлю. Вам сейчас подведу э аккумулятор. <связь> <связь> <связь>

чтобы они не вдалеке бегали, вот смотри, вот то, чтобы было, вот, чтобы они вот тут бегали, как можно больше, И мяч не теряешь из вида. чтобы он не вылетал там, я не знаю, с стены. А здесь общий план, тут всегда общий, туда приближаешь. А забил гол. крупный план игрока, который забил. В чем смысл? Они же звезды, они любят. смотреть, как они голы забивают. Им интересно посмотреть вот эту реакцию. Ну, то есть ты вот пишешь фильм, реакция, они это все рассматривают, они рассматривают себя, это важно, и на этом устроится турнир, что каждый хочет быть звездой. В принципе, это интересно, они ошибки наблюдают, и А если они не будут видеть передачи мяча, или они будут далеко там, где-то вдали, и не будет видно ничего, ну а Ну, вот они за, за средней линией, я еще чуть приближаю, мы приближаем так, чтобы всегда были видны ворота. Неважно, тут, там, ну, чтобы те ворота были видны, если приближаем. Все, отдаляем, они нам напряжаются. И тут можно чуть приблизить. Когда кучка их, это. ну, чтобы, знаешь, смотри, не вылетал просто так откуда-то, непонятно откуда. -то. Если э, ты потерял мяч, здесь ты смотришь на поле, э, его э, уви, увидел и потом камеру туда направляешь, потому что когда начинаешь камеру искать, это очень видно. Какой тайм-аут? 16 секунд. А здесь за этот тайм-аут что-то решится, как ты думаешь? Ну, Ну вообще да. Сегодня на последней секунде забит был пол. Э, короче говоря, забили, а потом свисло. Вроде как ее не засчитали или еще что-то. Начали спорить. Но, в принципе, камера оттуда сняла.

ストアはやめて。